Здравствуйте, уважаемые подписчики и гости моего канала. Мой канал «Сделано в Казахстане» – это источник информации о героических страницах истории казахского народа. Досмотрите данный видеоролик до конца и обещаю, что узнаете не только много новой, но и самое главное – интересной информации. У каждого народа есть личности и племена, которые сыграли важную роль в истории государства. И в нашей казахской истории очень важную роль сыграл род, который не относится ни к одному казахскому жузу, но без которого наши предки не смогли бы завладеть такими громадными территориями. Так же, как в каждой армии элиту представляют войска спецназа, так и этот род можно было бы назвать спецназом казахского народа за исключительную храбрость и отвагу его достойных представителей. Этот род Толенгут, и именно о нем будет моя сегодняшняя лекция. Толенгуты не входят ни в один из трех жузов и составляли вначале служилое сословие у представителей рода Туре, то есть чингизидов. По аналогии толенгутов можно даже сравнить с дворянами Российской империи, самураями в Японии, янычарами в Турции, претарианцами в Древнем Риме, которые также начинали свою историю как служилые люди, затем постепенно превратившись в элитную группу. Толенгуты выполняли такие обязанности, как охрана ханов и султанов, исполнение их особых поручений, сбор налогов, посыльные поручения и так далее. Поэтому всегда кочевали рядом с султанами и ханами. Есть несколько версий о том, каким же образом сложился институт толенгутства. Я лично поддерживаю версию о том, что их основателем является сам Чингисхан, а толенгуты берут свое начало у легендарных гвардейцев великого хана Кишиктенов. Кишиктены – это была личная гвардия Чингисхана в количестве 10 тысяч человек. Избирались они из особо и тщательно подобранных воинов из разных родов и племен. Для молодежи было делом чести попасть в Кишиктены. Они полностью находились на ханском обеспечении. Из их рядов выдвигались военачальники и командующие в армии Чингисхана. Следуя примеру своего великого предка, также и потомки Чингисхана впоследствии тоже стали заводить свою личную гвардию, которую назвали толенгутами. Было известно, например, что у Аблайхана было 5000 толенгутов семей, а у его внука Кенесары хана имелось более 1000 семей толенгутов. Термин толенгут означает чем-то обязанный человек, должник, данник. Впоследствии термин толенгут видоизменяется в туренгдкут, что означает «прислуживай своему господину». У казахов существовало несколько источников формирования толенгутов. Во-первых, каста толенгутов формировалась из наиболее отважных, талантливых представителей любых казахских родов, которые отбирались султанами и ханами по личным качествам. Ставшие толенгутами юноши должны были навсегда забыть о своей принадлежности и быть преданными своему покровителю, хану или султану. Во-вторых, нередко в состав толенгутов включались и военнопленные из числа плененных калмаков, башкиров, джунгар. В-третьих, в кочевом обществе существовали право и закон, но не было тюрем. В самом начале у казахов существовал принцип «око за око, зуб за зуб». Но впоследствии с развитием общественных отношений этот принцип кровной мести заменили на институт кунства, то есть вместо нанесенного ущерба теперь можно было выплатить материальную компенсацию. Так вот, не все могли выплатить кун, и такие люди становились изгоями в своем обществе и вынуждены были искать покровителя на стороне. Они уходили вместе со своими семьями к одному из знатных правителей, который платил обычно за них кун, и они становились пожизненными должниками хозяина вместе со своими потомками. В-четвертых, толенгутами становились люди, которые бежали от кровной мести и получали защиту.
Также толингутами могли быть иноземцы, которые бежали от притеснения своих сородичей или жестокости своих правителей. И последние попадали в толингутство не только из-за политических или правовых причин, но и из-за экономических обстоятельств. В степи часто происходили джуты, в результате которых целые семьи оказывались банкротами и теряли имущество. Такие семьи шли в толингутство, так как иначе выжить было сложно. Но как бы там ни было, быть толингутом в казахской степи было почетно, так как они находились при дворе султанов, ханов, которые давали им полную защиту. Однако любой толингут мог в любое время уйти от своего покровителя. Также султаны и ханы не имели права ни продать, ни подарить толингута. Но после присоединения к Российской империи ситуация меняется. В результате ликвидации ханской власти толингуты стали претерпевать крупные изменения. Если одна часть казахских чингизидов, лишившись власти, отказывалась от услуг толингутов, не имея средств их содержать, то другая часть казахских султанов, заручившись поддержкой российской администрации, вначале предпринимают попытки превратить своих толингутов в рабов, что обычное право казахов не предусматривало. Такие попытки некоторых чингизидов вызвали у толингутов отторжение, и они стали бороться за свои права свободного человека. Так, на всю казахскую степь прогремело дело, произошедшее в 1833 году между султанами Габбасовыми, которые были потомками Аблайхана, и их толингутами. В итоге толингуты в своем большинстве смогли отстоять свою личную свободу и к концу XIX века стали обособляться в отдельный род, существующий и поныне. Толингуты, согласно казахскому шежире, находятся по положению ниже Төре и Хожа, но выше остальных казахских племен и родов. Из среды толингутов вышло немало выдающихся деятелей казахской истории. В их числе посол хана Абулхаира, в 1732 году направленный в Петербург, Толингут Байбек, а также знаменитые казахские батыры, прославившиеся в борьбе с джунгарами, и соратники великого Аблайхана Жаназар Батыр и Койтан Батыр. Один из самых авторитетных аристократов Букеевской Орды, соратник хана Джангира, решавший вопросы распределения кочевок между племенами Букеевской Орды, богатейший Чука и Дельбаев. Знаменитая Күйші, самородок-композитор, прославленный казахский музыкант Дина Нурпеисова. Верный соратник Исатая и Махамбета, активный участник национально-освободительного движения в Младшем Жузе против русской колонизации Батыр Шеменбай Досайұлы. Видный представитель казахской интеллигенции начала XX века, один из создателей партии Алаш, позже ставший председателем Уральского облисполкома Батырбек Альжанов, расстрелянный в 1938 году. Один из активных участников установления советской власти в Казахстане, первый нарком социального обеспечения Советского Казахстана, основатель Алматинского зооветеринарного института Сахыбкерей Аргыншиев, также репрессированный в 1938 году. Первый казахский дирижер, один из основателей Казахского государственного оркестра народных инструментов имени Курмангазы, народный артист Советского Союза Шамгон Кажигалиев. Знаменитый математик, профессор, один из основателей Казахстанской академии наук Орынбай Жаутыков и многие другие. Таким образом, толингуты во все времена играли выдающуюся роль в жизни казахского народа и защите казахского государства. Если вы хотите узнать историю казахских племен и родов поближе, если вы интересуетесь биографиями выдающихся казахов, подписывайтесь на мой канал по приведенной на экране ссылке. Делитесь тем, что вы узнали в данном ролике. Распространяйте видео среди своих знакомых, ведь нашей историей можно и нужно гордиться. Бірлігімізді аялайық ағайын, арамыздағы төлеңгіттер
барынша қадірге ие болсын. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.